А вы знали, что в Майнкрафте во время дождя, если взлететь высоко наверх, будет снег? А потому что когда дождь капает, наверху становится холодно и образуется снег. Вот, посмотрите, я взлетаю. Сейчас вы увидите снег. Вот, снег, потому что сверху холодно, и дождь замерзает. Поэтому уже начался снег. Вот такое. Ну, все, всем пока.